«Се стою у двери и стучу», — говорит Иисус. «И если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерить с ним, и он со мною». Представь, Царь царей, Создатель неба и земли, стоит у дверей твоего сердца. Он не требует, не врывается, а нежно стучит день за днем. Он знает все о тебе и все равно жаждет общения. Он ждет, когда ты услышишь его голос. Это тихий зов любви. И если ты откроешь, он войдет. Не как строгий судья, а как друг, как отец, как тот, кто любит тебя больше всех. Он не придет с упреками, он придет с вечерей, с едой, с близостью, с радостью, с покоем. И он хочет разделить с тобой не просто один день, он хочет разделить всю твою жизнь. Не держи дверь закрытой, он рядом, он стучит. И все, что нужно, просто отворить. И ты узнаешь, что значит жить с ним в его любви. Аминь.